Уважаемые горожане, мы находимся с вами в центре города Якутска. Это бульвар Учителя, который был построен, или, вернее, незавершенное было строительство бульвара Учителя в 2018 году. Когда я был первым заместителем главы города Якутска, я выезжал на этот объект и с самого начала увидел недоработки, либо некачественное выполнение работы. Я об этом писал в своих дневниках, об этом можно почитать. И сегодня я хотел бы обратить ваше внимание именно на тот аспект, который у нас системно в городе Якутске на протяжении многих лет, до 2018 года, использовался: бесконтрольность, беспринципность в части подрядчиков, которым все с рук сходило. И сегодня вот эти результаты мы видим. Например, вот это начало бульвара. Мы сегодня смотрим, что перепахано автомобилями, грузовыми, тяжелой техникой, и ведутся ремонтные работы фасада. Это должно было быть сделано до того, как у асфальта будет уложено. Вот эта брусчатка, обратите внимание, она деревянная. Сейчас она вся уже находится в очень плачевном состоянии. Подсыпка, которая была проведена небольшим слоем щебня, вот этого мелкого щебня, отсева, соответственно, тоже не было надлежащего надзора. Но больше всего удивляет то, что когда этот объект нам навязывали принять, здесь должно было быть высажено 2070 деревьев. Если мы с вами сейчас посмотрим здесь, на этих холмиках из земли, мы не найдем даже и десятка-двух деревьев, которые выжили. Вот визуально, если посмотреть, вот эти вот сосны, которые были еще в то время, в 2018 году, посажены, они, конечно, не растут, за исключением вот двух березок. Если мы пройдем дальше, то обязательно столкнемся с такой ситуацией, как выполнение деревянных конструкций или таких малых форм, которые сделаны не из качественного бруса, ненадлежащим образом, без уровней. То есть, может быть, это предусматривалось дизайном? Наверное, да. Но до такой степени, чтобы это было коряво сделано, наверное, это надо было просто закрытыми глазами приходить и осуществлять авторский надзор и технический надзор. Но больше всего беспокоит то, что в то время вот такие вот упущения или такие умышленные замалчивания, они были сплошь и рядом. Я могу вспомнить вам фонд капитального ремонта, это улица Ярославского, 30, дом, когда мы запускали его в октябре месяце к отоплению. Это Халтурина 4, это улица Дзержинская, многие другие. Я уже не буду говорить о таких вещах, как гранты на выполнение тех или иных работ в виде благоустройства города, где выделялись дважды деньги на те или иные виды работ повторно. Теперь мы посмотрим на освещение. По проекту, вот данном, бульваре или в сквере или общественном пространстве должны быть антивандальные освещения. Мы не найдем сейчас ни одного. Они были все еще сломаны до того, как только этот объект шел к завершению. То есть они его должны были показать нам в мэрии города Якутска. Я говорю о том, что системное отсутствие контроля и работы органов представительной власти, а у представительного органа именно городской думы есть основные две функции. Функция контроля за исполнительной властью и представительские функции. Для этого я иду в городскую думу, для того, чтобы вот эту системную работу, которую я начал по контролю, осуществление работа фонда капитального ремонта, общественных пространств, о которых мы будем еще говорить, о таких вещах, как передача дорог, которые выполнены были ранее и по 5 лет не принимались, и гарантийный срок проходил этих работ, а обслуживали эти дороги городские органы власти, муниципальные. Но сейчас даже не об этом речь должна вестись, а о использовании бюджетных средств. 50 с лишних миллионов рублей, которые были потрачены на этот сквер. Обратите внимание, 50 миллионов. Это только по предварительным цифрам. А у меня, как первого заместителя главы города Якутска, были данные, что 56 миллионов выплаченных денег по разным источникам. Они были не только из городского бюджета, но и разными другими видами выплаченными материалами, сыпучими материалами, оборудованием каким-то и так далее. Также хотел бы отметить, что часть работ, которые должны были входить в эту сумму, они не были вообще выполнены. Например, как деревья.
Вы видите где-нибудь здесь 2000 деревьев? Мы видим здесь надлежащий уровень отсыпки в 5 сантиметров отсева. Мы видим здесь антивандальное освещение. Мы много чего здесь не видим. И также качество исполнения вот этих вот малых форм. Поэтому сегодня, по предварительным данным, этот объект нуждается в капитальном ремонте, восстановлению, и порядка 20 миллионов рублей уже стоимость этой сметы. Соответственно, этот объект нуждается особого внимания, в том числе органов правоохранительных. Я приведу маленький пример. Буквально на этих днях прокуратура возбудила уголовное дело в отношении неустановленных лиц в Усть-Алданском улусе по факту разрушения дороги. Это Барагонцы, и дальше в Улус. Цена ущерба составляет всего лишь 700 тысяч рублей. Но между тем прокуратура уже сегодня обеспокоена правомерностью данного строительства. Здесь затрачены десятки миллионов рублей. И состояние, как мы видим, очень-очень плачевное. У меня возникает вопрос. Прокуратуре, которая занимается моим дипломом 30-летней давности, на которых не нашлось документов в институте, и он, кстати, никому не мешал абсолютно, было время проводить у меня в кабинете обыски, было время создавать целую группу, которая приезжала на допросы. Сегодня дело передано так аккуратно как раз во время моей регистрации в УВД города Якутска. Там работает начальник отдела, оперуполномоченный САБЭП. Там работает целая группа дознавателей. Сегодня еще это дело передается в Следственный комитет. Немного ли внимания к моей скромной персоне из-за диплома, который сегодня находится, кстати, в споре в обычном гражданском порядке для возбуждения уголовного дела. А здесь, где десятки миллионов рублей потрачены из бюджета, не нашли своего подтверждения. Не нашлось людей, что 8 месяцев мной занимаются правоохранительные органы. Не мной, а дипломом. Изымают его. Я задаюсь риторическим вопросом, кому это надо? Или это делается именно ровно тогда, когда я начинаю изучать проблему и нахожу в ней причины? Или когда я начинаю выходить на органы муниципальной власти и сегодня готовлюсь на выборы в депутаты городской думы города Якутска, скорее всего, на это власть больше всего это беспокоит. Я всегда говорил правду, я всегда говорил как есть, я всегда переживал за своих горожан, я думал всегда о республике, поэтому меня не исправишь, я буду это делать, и поэтому я иду в Думу, городскую думу города Якутска для того, чтобы наводить порядок и контроль в городе Якутске. Памятник народному учителю Алексею Михаилу Андреевичу находится на таком месте, где уже грунты начали выдавливать. Это мерзлотные процессы наши, которые мы испытываем на наших территориях. И я хотел бы обратить внимание на то, что подготовка грунтов, подстилающих слоев, конечно, была проведена ненадлежащим образом. Более того, это все произошло из-за того, что вот здесь должен был выполнен переход. Вот эти маленькие, вроде бы незначительные детали приводят к тому, что мы сейчас с вами видим. Обрушение, вот в таком состоянии брусчатка, плитка, памятник, который стоит 20 с лишним миллионов рублей. Это, услышьте меня, это только один памятник стоит 20 с лишним миллионов рублей. За него заплатил бюджет. Я рассматриваю вот этот объект как объект распила. Это наглядно видно, потому что все подрядчики, которые здесь работали, они сейчас практически исчезли. Даже некоторые выехали за пределы Российской Федерации, которые получили самые большие деньги. Правоохранительные органы, у вас есть возможность отличиться здесь. Если у вас ничего не получается со мной, но вы здесь можете каким-то образом повлиять на ситуацию и улучшить ее. Самое главное – найти тех людей, кто в этом виноват.